Ну а сейчас хочется пригласить сюда еще одного интересного очень человека. Я думаю, что многие из вас с ним знакомы. Александр Меньшиков, психолог, астролог, исследователь, мистик и создатель проекта «Революция сознания». Я надеюсь, что Саша где-то здесь поблизости. Вот он. Обниматься будем? Есть. Так. Не сильно громко, немножко громко. Так, отогнем. Мне нужен стул. Возьму вот этот стул, можно, да? Я его пока просто здесь поставлю. Пускай стоит. Так, ну, у меня предложение такое. У нас 45 минут. Может, я просто вас всех пообнимаю по очереди, и время выйдет. Вот. Как вам 2 дня конференции? Я, к сожалению, вчера не смог быть. Не хочется вас грузить какими-то сложными концепциями. Хочется поговорить о базовом, о самом для меня важном, наверное, из всего моего пути внутреннего. То, что я вынес, и то, что оно вроде такое простое, оно вроде такое обычное, оно вроде такое незаметное, но в то же время оно и является ключом ко всему. Когда мы там стояли за кулисами, не за кулисами, а за стенами этого зала с Ильей Радевичем, который канал «Тайны жизни». Поаплодируйте ему, кстати. Он мне говорит, вот ты скажи что-нибудь такое, чтобы чтобы они подошли к этому порогу и перешагнули, чтобы произошло это изменение в жизни людей. Я сел и задумался, я думаю, собственно говоря, о чем это. Мы же все время, всю жизнь ищем этот самый недостающий компонент, который, кажется, получим мы его и все. Пазл сложился, найдено просветление, пробуждение, вот оно, заживем наконец-то. Дайте еще чуть-чуть. Сходить туда, послушать этого, попробовать это, узнать о себе это, узнать то. Это хорошие моменты, это нужно, это наполняет нашу жизнь. Но этот поиск недостающего компонента, он становится в какой-то момент выматывающим. Потому что он как будто бы все время ускользает. И мне хочется посвятить сегодняшнюю нашу встречу тому, как прекратить это искать, как найти. И для начала мне хочется рассказать вам такую, притчу, она как-то у меня так спонтанно родилась. Называется «Притча о невротическом садовнике». В общем, был садовник, у него был сад, и ему в наследство досталась коробка с семенами. Но незадача. Неизвестно, что это за семена. И он решил весной их высадить. В мае. Поздновато, конечно, но решил. Высадил он, и через месяц он поливал это, хорошая была погода, и через месяц начал всходить росточек. Он смотрит на первые листочки, которые вылезли из земли, и думает, так, на розу не похоже. На герберы тоже. Этот листок куда-то вообще выпирает в бок. Думает, что-то, наверное, не то. Берет секатор и отрезает этот листочек. Проходит еще неделя, но упорное растение продолжает раскидывать листья. Он тогда думает, нет, что-то, видимо, не то, что-то неправильное с этим растением, и отрезает еще листочки. В итоге все лето он борется с этим растением. Оно растет все выше, выше и выше, а листов у него нету. И
Садовник уже разозлен, потому что оно растет неправильно, оно не такое, какое он ожидает, и он уже хочет его срезать, потому что оно просто портит его сад. Более того, за все лето оно ни разу не зацвело. Просто какая-то непонятная, обкромсанная зеленая палка. И он уже берет секатор побольше и хочет его срезать от корня, соответственно, у корня сразу. Но видит маленький зависть сверху. И приглядывается. Решил не трогать. Спустя пару дней распускается первый цветочек. И такой красоты цветка садовник никогда в жизни не видел. И его соседи приходят и восторгаются, какой цветок у него вырос. И люди из других поселков приходят и восторгаются, какой цветок вырос. Слава о том, что он открыл новое растение и новый цветок, который никогда никто не видел, распространилась. О нем телеканалы снимают сюжеты. Все приезжают смотреть. Только все спрашивают, а где его листья? Чего он такой обкромсанный? Вот. И если вы что-то из этой истории можете уловить, то эта история очень точно отражает наше отношение к себе. Когда мы рождаемся, первое, чему нас учат, да и последнее, это один навык, он называется придираться к себе. Все наше воспитание построено на том, что с нами что-то не так, что нас нужно скорректировать. Все наше отношение к себе – это претензия, что что-то идет не так. Что-то идет недостаточно быстро, недостаточно медленно, недостаточно правильно, недостаточно красиво и так далее. И в конечном итоге мы все, пройдя нашу социальную какую-то жизнь, оказываемся вот такими обкромсанными растениями, у которых только-только появляется первая зависть какого-то, вот там первый бутончик. И как мы к этому относимся? Воспринимаем ли мы этот первый цветочек, этот первый бутончик, как что-то драгоценное и важное? Или мы смотрим на это растение, которое вот такое вот без листьев стоит, и смотрим на него разочарованно, срезаем его, убираем его под какой-то колпак, чтобы другие его не видели, потому что оно некрасивое, как нам кажется. Потому что оно слишком поздно цветет или вообще не цветет, как нам кажется, по нашему времени. Позволяем ли мы вообще вот себе в той внутренней динамике, в той логике роста, в том своеобразии проявиться? Вот Света вчера показывала красивое видео, у всех в сторис было, да, с цветами. Вчера же было, да? И я, когда Света мне сегодня об этом рассказала, я говорю, так это примерно то, о чем я хотела рассказать. Я хотела рассказать о том, что внутри каждого из вас есть неповторимый шаблон, по которому вы растете, и именно вы растете. И этот шаблон включает в себя ту логику развития, которая уникальна именно для вас. Ваше время цветения в начале или позже. Ваша листва, она широкая или она компактная, она длинные листья или это такие круглые маленькие листья. Ваша высота, ваш, в конце концов, бутончик, ваши лепестки и ваши плоды, которые придут позже. Но большинство людей, как только они видят что-то не то, листочек пошел не туда, они его отрезают. Какой-то странный цвет лепестка оборвем. Что-то со мной не так все время. Надо себя исправить, надо себя подкорректировать, надо себя прокачать. И это
мешает, не дает возможности проявиться тому, что внутри есть, той программе, которая внутри есть. И получается, что мы вот под колпаком и с секатором пытаемся вырастить цветок. Это невозможно. Это невозможно. Что есть жизненная сила внутри нас? Что? В первую очередь. Проще. Проще. Что? Проще. Как проще всего проявляется жизнь в нашем теле? Дыхание. Дальше. Эмоции, чувства, восприятие, реакция на жизнь. Первое, что мы подавляем наши чувства и эмоции в процессе нашего воспитания, в процессе нашего становления. Мы отсекаем негативные эмоции, убираем их под колпак, и жизненная сила перестает циркулировать. Потому что нам кажется, что они могут пойти куда-то не туда. Это листочек, который пошел не в ту сторону, и мы его отрезаем. Потом во вторую сторону пошел, мы его отрезаем. И получается, что мы к какому-то времени оказываемся людьми, у которых нет жизненной силы. Потому что все, куда она пыталась проявиться, через наши чувства, через нашу энергию, оно все аккуратненько закрыто. И поэтому я предлагаю вам очень простой фокус внимания. Вместо того, чтобы воспринимать себя как что-то стабильное, пришедшее в мир, как вот семечко жесткое, крепкое, вот оно вот такое и есть. Воспринимайте себя как процесс, воспринимайте себя как намерение, как течение, как некую программу, которая в этой жизни прорастает и развивается. И когда пошел какой-то лепесточек, он во что-то превращается. Когда пошел какой-то там бутончик появился, он во что-то раскроется. Этот процесс, о нем нельзя судить в каждый конкретный момент времени. Вот на стоп-кадр поставили, сказали, здесь что-то не то происходит, лучше задавить. Вместо этого наблюдайте, куда это идет. Создайте условия, чтобы это росло и развивалось, протекало, проистекало. Внутри каждого из нас нету ничего неправильного или плохо работающего. Внутри нас нет ничего, что могло бы идти не туда, потому что жизнь и жизненность равно благо. Все, что жизненно, это хорошо. Все, что ведет к здоровью, к течению энергии, это все добро, это все любовь. Все, что перекрывает жизненный поток, это зло. Большинство духовных учений на самом деле исповедуют зло, потому что они исповедуют поход против жизненности. Но высшая истина и высшая любовь – это то, что увеличивает жизненность в тебя. Это то, что открывает двери для того, чтобы энергия текла. Это все то, что создает пространство и удобряет пространство, чтобы ваше растение раскрывалось и развивалось. Ваше уникальное растение, такого цветка, как вы, нету больше. Только вы. И никто, и вы сами не знаете, какие будут лепестки, какие будут листики и какие плоды будут, пока это не выросло. Вы все говорите, когда приходите ко мне, вы говорите, я не знаю, для чего я создан, где мое призвание. Я не знаю, где тот человек, который будет резонировать с моей душой, где мой партнер по жизни, по отношениям. Где мне нужно жить, что мне нужно делать. А у меня только один вопрос. А вы себе жить дали? А вы себе дали себя? Вы в своей жизни для себя место дали? Вы грядку себе выделили, чтобы это зернышко хоть чуть-чуть проросло? Вы сняли этот парник, чтобы солнце попадало на него? Вы перестали обрезать каждый раз любой росток, который, как вам кажется, рушит вашу удобную картину мира? Вы дали себе место. И это очень просто. Это все про позволение себе, своим чувствам, своим эмоциям жить. Но это очень сложно, потому что отпустить
жизнь и дать жизни житься, это неконтролируемо, это без гарантий. Но если вы позволите и пронаблюдаете, вы увидите, что везде, где вы дали любящее внимание и дали место, везде появляется благо, везде появляется доброта, везде появляется любовь, везде происходит исцеление. Люди приходят с травмами, с какими-то тяжелыми ситуациями в жизни. И они похожи на людей, которые, вот у которых кожа поцарапана, и они потом всю жизнь ходят и царапают ее, говорят, здесь какая-то короста образуется, надо ее сковырнуть. И никогда у них не заживает это. Они говорят, надо попробовать себе еще раз разрезать руку, посмотреть, что там, а потом, может, заживет. Но клетки знают, как заживаться. Внутри каждой клетки есть шаблон, оно знает, как соединяться с другой клеткой. Также и вы, и ваша психика, она знает, как исцелить каждый ваш внутреннюю какую-то проблемную ситуацию. Она способна исцелять сама себя. И для этого не нужно выпрыгивать из штанов. Для этого не нужно обращаться к высшим духовным силам. Это в самом коде жизни. Здоровье, любовь и счастье и радость в каждой клетке – это код жизни, это другим быть не может. Понимаете? Мое послание о том, что все прединсталлировано, установлено изначально. Ничего извне добрать не надо. И это возвращает нас к вопросу, о котором я говорил в начале. Не нужно ничего специального дать, чтобы быть счастливым. Не нужно ничего специального дать, чтобы быть просветленным. Шаблон счастья, удовлетворения и так есть в нас, потому что это жизненность, и это в ДНК всего существующего. Здесь не нужно ничего извне привнести. В общем, что стоит здесь не случайно. Когда-то давным-давно, говорят, был человек, который умел сидеть на стуле. Ну, это не точно, потому что есть тексты, что он сидел на стуле, но они искаженные были там. Говорят, он сидел на стуле. Но есть ученики, которые учили других сидеть на стуле. Они вот как бы брали так вот и говорили, вот так вот сидеть на стуле. Очень удобно. Ну, правда, ноги затекают, когда вот так сидишь. Но это страдания, они помогают нам достичь уровня, чтобы сидеть на стуле. Вот. А у них были ученики, которые учились у этих сидеть на стуле, и они уже даже не понимали, зачем сидеть на стуле, но просто так модно сидеть на стуле. Майки себе заказывали, что они сидят на стуле. Есть даже, говорят, люди, которые могут подключаться к тем, кто сидел раньше на стуле, и передавать от них послания. Вот. Есть здание, где, в середине есть такой вот образ человека, который сидит на стуле, и все приходят такие... И даже кто-то его на грудь вешает, человека, сидящего на стуле. Вот. Но это сложный путь, понимаете? Сидеть на стуле, это нужно подготовиться. Нельзя просто так взять и сесть на стул. Это богохульство. Это гордыня. В общем, сядьте на стул. Розыгрыш. Хорошо сижу, да? Так. Смотрите, друзья. Друзья и подруги. Я в своей жизни мало делал каких-то продуктов, которые можно разыграть. Но я делаю такие иногда в своей жизни отчетные работы за какой-то период, где я максимально выдаю количество осознаний и знаний, которые есть. Пока и было 2 курса, которые очень насыщенные. Один называется «Революция сознания». Это такое подведение итогов моей работы за всю мою жизнь, связанной с психологией. И второй — «Многомерная духовность». Более эзотерическое исследование тонкого плана.
Эти два курса я хочу разыграть. И надеюсь, они будут полезны и придут в руки тем, кому это действительно нужно. Анастасия. И 12 баллов уходит. Анастасия Гукова или Гукова. Есть такая? О! Настя, курс «Революция сознания». Спасибо. И обнимашки. Общее фото. Фото со стулом. Курс «Многомерная духовность» уходит Анна Шведова. Анна Шведова, видимо, у нас в трансляции. Аня, поздравляю тебя. Это тебе. Так, ну и коллективные обнимашки, во-первых. Во-вторых, осенью на Бали пишем курс новый, третий, называется «Просветление». Снимаем все преграды перед стулом. Вот. Все подробности будут где-то у Ильи на «Тайнах жизни». Все, всех обнимаю. Со мной можно обняться после конференции. Спасибо большое. Сашенька, расскажи, пожалуйста. Ой. Спасибо. Саша, расскажи, пожалуйста, как получить твои подарки, потому что у нас, ну, что в клубе, это понятно. Вот как у Да, тебя, я же уже расскажи, забыл, пожалуйста. что... Так, это уже микрофона. Друзья мои, значит, те, кто хочет получить от меня подарки. Кстати, может, я что-нибудь еще разыграю? Третье. Давайте тогда разыграю и первый, и второй курс одновременно, таким комбо. Будет третий вариант. Надежда Кандалинцева. А сертификата нету. Так, друзья, чтобы получить доступ, вы просто напишите мне, и я вам дам доступ. Пришлите мне имейл в любую соцсеть, которая у вас, в которой вы можете меня найти. Александр Меньшиков, Алекс Меньшиков в Инстаграме. Все, обнимаю. Спасибо.